Слава Богу, братья и сестры, за этот вечер, за эту возможность быть в доме молитвы. И мы сегодня много говорим о Духе Святом. И знаете, я как-то подошел с одним человеком после собрания, разговариваем, он говорит: знаешь, нужно больше нам говорить, видно, о Духе Святом. И, конечно, хотелось бы, чтобы не только по праздникам, а больше мы вникали, потому что, как сегодня утром говорилось, там потоки благодати. И действительно, Дух Святой – это личность, когда пишется, где что мы можем его угасить, мы можем, много человек может повлиять так, что Дух Святой не будет в его жизни действовать, что оно будет мимо него проходить, потому что Дух Святой, он не врывается в сердце человека, он ждет, стучит, когда человек откроет свое сердце, и чтобы работать с этим сердцем. Я хочу прочитать одно местописание, которое мы сегодня уже слышали, но вы знаете, я вот так как-то сидел сегодня, слушал и размышлял, мы как-то, не один раз слышали проповедь, как последние слова Иисуса Христа, когда Он висел на Голгофе, на кресте был. Но вы знаете, я посмотрел, конечно, евангелисты тоже, Марк пишет об этом, Матфея пишется, и от Луки, и вот Деяния святых апостолов пишется о вознесении Иисуса Христа. Но я не буду прочитывать, время очень быстро бежит. Я прочитаю одно место Писания, потому что здесь, вы можете дома проследить, здесь Лука более всего конкретно в Деянии святых апостолов описывает. И я читаю опять. «Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святый, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, во всей Иудее и Самарии, и даже до края земли». И следующий стих. «Сказав сие, он поднялся в глазах их, и облако взяло его из вида их». То есть, и как я говорю, другие аналисты говорят, но не настолько точно, не настолько конкретно, как вот здесь. Что именно сказав сие после этих слов, Христос поднялся. То есть последние слова Его перед вознесением были, что сойдет на вас Дух Святой, и вы будете свидетелями. Это очень важно. Знаете, в нашем понимании проповедник – это тот, который сюда выходит. Вот как-то, знаете, мы больше так привыкли. Но по сути свидетель – это и есть проповедник. Свидетель – это тот, который несет свидетельство Иисуса Христа, несет благовествование. Тот, который являет свет окружающим. Это свидетель. Это не тот, который... И свидетель иногда может показать жизнью, а не говорить. Но быть свидетелями призванный каждый христианин. И говорит, будете мне свидетелями. И вот если мы читаем уже дальше в Деянии святых апостолов, где явно показано, как апостолы пытались и старались, и были свидетелями, когда их взяли перед Синедрионом, когда первосвященник и старейшины, там важность такая вот людей была, ответственные. И интересно, что здесь Петр и апостолы говорят: «Его возвысил Бог десницею Своею в начальника и спасителя, дабы дать Израилю покаяние и прощение грехов». И дальше. «Свидетели Ему всем мы и Дух Святый, который Бог дал повинующимся Ему». Такие слова были сказаны. Конечно, слышав это, они разрывались от гнева. Но вот что интересно, говорит, он использует, что в законе написано, мы помним от Иоанна, где Христос говорит, что в законе написано, что должно быть 2 свидетеля, там или 3, или больше, но один как бы не свидетель. И Христос говорил, что я и Отец, я не один, нас 2, и поэтому это свидетельство истина. Но они это не принимали. Но вот здесь интересно, стоят апостолы и говорят, свидетели Ему всем мы. Все, достаточно, больше 2 человека. Все,
Но Петр дальше говорит, и Дух Святой. Вы знаете, эти фразы не просто они бросали, не просто они их так говорили. Можно много читать, я несколько мест Писания затрону только. Но если мы проследим, это очень много раз повторялось. Здесь достаточно было сказать, что все, мы свидетели, больше 2 человека, все, этого достаточно. Но Петр говорит, нет, и еще Дух Святой. Дух Святой еще свидетель. А где он? А Бог дал его тем, которые повинуются ему. И если мы читаем дальше Коринфянам, где говорится глава о дарах Духа Святого, вы знаете, интересно, что это очень, как сегодня утром упоминалось, я хочу несколько затронуть. Вот это, если мы читаем первое послание и 12 главе. И здесь говорится, апостол Павел начинает говорить, не хочу оставить вас, братья, в неведении о дарах духовных. И 2 стих он говорит, как вы были язычниками, как вы жили. И дальше говорит, потому сказываю вам, что никто, говорящий Духом Божиим, не произнесет анафемы на Иисуса. И никто не может назвать Иисуса Господом, как только Духом Святым. В оригинале без Духа Святого не может человек назвать. То есть человек не может назвать без Духа Святого, назвать Иисуса Господом. Вы знаете, это очень интересно. И об этом можно много говорить. Но апостол Павел, перед тем, как говорить о дарах духовных, он говорит, что без Духа Святого даже человек не может назвать Иисуса Господом от всего сердца, так как он должен назвать. Говорить человек устами может много чего, но чтобы это было от сердца, чтобы это было в духовном мире, имело какое-то влияние, какое-то осознание, без Духа Святого человек не может. И дальше говорит, дары различны, Дух один и тот же. И много о дарах, вы знаете, дальше читаешь, дается проявление Духа на пользу. Дальше Духом слово мудрости. Иному вера тем же Духом. Дары исцеления Духом. И вот мы будем читать. Все сие производит один и тот же Дух, разделяя каждому особо, как Ему угодно. И читать будем дальше. Бог расположил члены каждый в составе тела, как Ему угодно. Здесь, всю главу мы будем читать. Эта глава, я бы сказал больше не о дарах, а о Духе Святом. Потому что здесь очень много апостол Павел пытался буквально везде вставить. Это Духом дается, и это Духом, и это Духом. Да вообще Дух Святой разделяет все, как Он хочет. И буквально все перечисляет и перечисляет. Вы знаете, и это не просто так. Я говорю, как это не просто для связки слов. Это было в сердце апостола Павла. И это первая ступенька, можно сказать, о чем он говорит. Человек должен пережить и осознать перед тем, чтобы в его жизни Дух Святой проявлялся. Потому что мы можем сказать, мы же проповедуем, знаете, мы же говорим о Слове Божьем. Вот я беру Слово Божье, в Слове Божьем сила сокрытая, я его говорю и все. Но вы знаете, апостол Павел говорит, что были люди, которые проповедовали, и там Духа Святого не было. Это конкретно написано. И большая часть из братьев в Господе, ободрившись узами моими, начали с большей смелостью, безбоязненно проповедовать Слово Божие. Некоторые, правда, по зависти и любопрению, а другие с добрым расположением проповедуют Христа. Одни по любопрению проповедуют Христа нечисто, думая увеличить тяжесть уст моих, а другие из любви. И я постоянно читал это место сколько раз, и я обращал внимание из любви. И всегда мой взор падал на эти слова. Из любви. И это важно. И очень правильно. Но дальше он говорит интересные детали. Он говорит, зная, что я поставлен защищать благовествование. То есть эти люди, которые из любви,
это не только из любви. Они еще поняли, что за Слово Божье нужно стоять твердо. Говорит, зная, что я поставлен защищать, то есть стоять. Если будем смотреть оригиналы слов, там стоять за истину, стоять твердо за истину. Это двигало любовью, но главная ихняя цель – стоять за истину. Но другие же люди, он не говорит, что они стоят за истину. И те проповедуют. Знаете, я опять возвращаюсь. Для нас проповедь – это вот здесь, за кафедрой. Но проповедь – это наша жизнь. Это наше общение друг с другом. Это когда мы кого-то в гости пригласили. Это если мы кого-то встретили по телефону. Это тоже проповедь. Проповедь нашей жизни. Проповедь Иисуса Христа. Апостол Павел говорит, вы письмо читаемое. Разве это не проповедь? Конечно, проповедь. И он говорит, одни это делают нечисто. Но мы можем сказать, ну как? А что, там тоже, там Слово Божие, Дух Святой. Но будет ли Дух Святой поддерживать? Апостол Павел пишет Коринфянам, как я иду к вам, некоторые у вас возгордились. Но я приду, говорит, и испытаю не слова возгордившие, а силу. О чем идет речь? О Духе Святом. А как он мог испытать? Как он мог силу испытать Духа Святого? Апостолы, они были исполнены Духом Святым. Они видели. И говорит, дальше Царство Божие не в слове, а в силе. Оно в Духе Святом. Помните, Царство Божие не пища, питье, но праведность, мир и радость в чем? В Духе Святом. Царство Божие в силе. Когда Варнава пришел в Антиохию, он увидел благодать. И что дальше? И он возрадовался. Я часто задал вопросы, как? А там дальше следующий стих, если мы читаем, написано, Варнава был исполненный Духа Святого. Он был добрый, исполненный Духа Святого. Он видел эту силу. Он был исполненный, он ее видел, он увидел Дух Святой. И вот апостол Павел пишет, что слова могут быть возгордившиеся, и говорит, там нету силы, если эти слова идут от гордости. И вот то, что я прочитал к филиппийцам, что он говорит, проповедует нечисто, по любопрению, по зависти. Цели – это все родственники гордости. И если мы посмотрим эти места Писания, они так перекликаются одно с другим. Не может Дух Святой действовать, если это нечисто говорится. Если это не говорится из любви, если это не говорится с целью, чтобы стоять за истину, не вот так выборочно чуть-чуть, всецело. И я говорю, это много мест Писаний, я только некоторые привел. Об этом очень много говорится. И поэтому, когда апостол Павел писал о дарах духовных, опять возвращаясь, он старался туда обязательно говорить, даже без Духа Святого человек не может назвать Иисуса Господом. Знаете, сколько сегодня люди говорят в суе, имя Божье говорят. Но куда эти слова доходят? Это было нелегко, знаешь, на то время признать Иисуса Господом, это было нелегко. Но в наше время налево-направо люди называют Иисуса Господом свободно. И я читаю это местописание, думаю, Господи, а разве что там Дух Святой? Нет, не везде. Потому что если у человека нету вот этой цели стоять за истину, если у человека нету защищать или стоять за истину, Бога не нужно защищать, Он сильный. Но стоять за истину мы призваны. Он поставил нас, чтобы мы на этой земле были светильники на горе, чтобы мы светили свет. Вы свет, Он сказал. И вы знаете, и живя в это последнее время, как бы хотелось нам больше. Я о себе говорю, как бы хотелось больше. Вникать в Писание, чтобы действительно моя жизнь, мои слова, чтобы они были настолько в русле Духа Святого, тогда я могу рассчитывать на то действие Духа Святого.
А если это будут просто возгордившиеся слова, то апостол Павел говорит, там Царства Божия нету. Это слова правильные. Почему мы сегодня слышим столько много проповедей? Выйдите на YouTube. Но нам не везде сила Духа Святого. Потому что там возгордившиеся слова, там нечистые. Апостол Павел говорит, нечисто проповедуют. Как? То они ж берут в уста Слово Божие. Нет, это нечисто. Это не я сказал. Это сказал человек, который пережил действие Духа Святого, который видел волков, который видел тех, которые вредители Слову, воли Божьей, который видел, которые стоят против истины. Он много таких видел. И он говорил об этом, и он не молчал. Пусть нам Бог поможет действительно вникать в это, рассуждать. А Ему за все слава. Аминь.